Так, 1 февраля, всем привет. Мы приехали на рыбалку. Сегодня полнолуние. Вася вот здесь сел на бель, возможно. А утром началась катастрофа у меня. Не знаю кто, судак или окунь крупный, упер удочку. Я забурился, вот так поставил на шуруповерт, положил удочку, вот так вот повесил. И стали ставить палатку. Палатку поставили, выхожу, удочки нету. Блин. Вот такие пироги. Побурил тут вокруг. Пока ничего не зацепилось. Куда он ее утащил? Балбес, блин. Сдохнет судак, наверное. Окунь на них. Хотя мог и окунь тергануть. О, ладно, погнали. Чудо произошло. Я ее поймал. А? С собой лопат не возьмешь? Нафиг мне лопата с собой. Господи, поймал удочку. Вытащил. Жалко было, катушка, блин. Дорогая падла. Катушка дорогая. Ладно. А я думал, все, попрощался. Вы решили тропу пробить? Вообще зря, говорит, вы сегодня приехали, да? Были подписчики, нет? Мы только что зарядились еще. Все, как по асфальту идем? Да. Привет, герой. Как здоровье? Маленько задохнулся, но хорошо. И без этого как? Устал? Кайф. Нет, я пока. Вот это рыбалка, я понимаю. Ну давай. Мы тут удочку ловили. Удочку утащили меня в лунку, пока мы палатку ставили. Кино. Поймали? Удочку поймали. Поставили, кстати, поворачивать, удочки нету. Она вот так вот висела. А там что-то уже... Вон, набурил, блин, искал. Том зацепил, леску нашел. Киода 150. Блин, тут сороги полно. Подлещики, что ли? Вась, что там клюет? Это что, окунь? Стоит, смотрит. Ни одной поклевки пока нет. Тишина. Вот выйди, посмотри, где я. Здесь сорога есть и окунь ходит. Но окунь что-то не клюет. Но сорожка есть вот. Может, сюда перебазируешься. Че, клюет что-нибудь?
Понятно. Ну тут окунь есть, но он не клюет, падла. Я в камеру его вижу. Понятно. Ну, судака и глухо, блин. Ты чё? Ну, выход жди, когда будет. Ладно, давай. О. Видимо, не активен просто, не хочет клевать. Ну, раз 100 бросил в одной лунке. Просто первый попался. Да ладно, раз 100. Только 15 Я минут сколько уже не кидал, блин. его. Тебе тоже ни одной потычки не было? Не, ну толкания были, а поклевки не было. Не, Ветер есть. поэтому Минус по на прогнозу там полнолуние прям. минус на минус должен дать куш. Ладно, я в другую сторону пошел тогда бурить. В той стороне нету. Сразу если все громко свести. Я вон Громко. по рации вызову вас, Вася. Дорогу, если увидите. А, сорогу я, как я увижу-то ее? Как ты смотрел в камеру? Кто там? Это да. Это бы глотанул. А где у него там? Ого. Пипец заглотил, блин. В глотке, в жабрах. Есть. В снег, не свети его. Не свети его в снег. Закапывай. О, окунь, блин. Окунь, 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 окунь. Эх, блин.
ушел. Собака. А? Ну. Не знаю, не понял, кто. Уезжал. Руками поймал. Мелковатый. Ладно. Поймал, как поймался, так уходи. О, еще одна. Еще одна. Еще одна. Да. Оба-на. Эх, блин. Ушел. Как так попалось-то, блин? Эх, блин. Как так? Как так-то, а? Ушел, блин. Эмир. Так. Я еще покажу, не до конца знаю. Вот так вот делаешь, чтобы вот у лунки было вот тут вот. Вот видишь, у воды. И когда поднимаешь, она вот на таком вот расстоянии висит, примерно 40 сантиметров. И сильно не надо, глубоко так. Подкинул чуть-чуть. Тут мелко, потому что. И паузу делать, держи ее, потому что она на паузах подходит. Подбивает, что ли? Ударяет, но никак. Это окунь, наверное. Он бьет без тройника, он не попадется, наверное. Я поставил сейчас. Да? Или все-таки большой?
Это вот такие, наверное, блин. Ой, а у меня всегда какой-то есть. А? У меня червяки. Какие червяки? У него нет червяков. У меня червяк какой-то. Не поднимай его, не поднимай. Не поднимай его высоко, а то сейчас Коричневый червяк. прибегут. Ой. Люди прибегут, нас обурят. Я червяков видел. Какой червяк это был? Да это пиявки, это не червяки. Он что тут, спаситель, что ли? Не взял я ничего, все. В ящике оставил. Сейчас бегаю. Сможешь помочь? Вообще не буду делать. Все будет. Оба-на. Помогите, пожалуйста. Тихо, тихо, не шатай его так. Аж порезал. Тихо, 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 тихо. Что-то Очень больно. У меня несколько крупное, что-то крупное идет. Ой. Да ты поймал что-то. Во, бля. Вот это ты поставил рекорд, блин. Тут двуха, наверное, если не больше. Сейчас где-то там умрет от зависти. Можно было показать? Сейчас, подожди секунду. Вот это. Вот это, да. Вот это, да. Ё-моё. Подожди-ка. Ну-ка, давай-ка возьми-ка его, присядь, ты в руки возьми. У меня срок нет, не рыбу. Вот сюда одну палец. Или ты в перчатках его возьмешь. Щек можно Давай, держи. взять? Как-нибудь, давай. Вот сюда, вот сюда его возьми пальцем. Подними около себя. Все, ложи. Сейчас скрываю. Да, тут Сейчас бабай. бабай там твой куда-то занырнул, его не видать. Тащи бабай сюда, он. Бабай тащи сюда, что он там сидит? Сильно не мотай, тут не глубоко. Ты в лед втыкаешь ее, а там вот всего глубина-то вот такая.
Не, еще меньше можно. Чуть-чуть дергай, тут много не надо. Так, ударчик, раз. Чуть-чуть вот так вот, раз. Вот так вот, раз. Шелпонь. Довольно крупная дорога пошла. А. Думаю, судака для меня нет, хоть шароги наловлю. Вот, посмотри, бабай. Огромный. Ну, для тебя теперь нет уже. Все. Внук выловил. Ну, наверное, все уже. На. Эх, ушел. Что, где? Не возьмите, а больше даже был заблаженный. Смотри, сколько позади. Сколько там? Треханен, да? Тут трешка. Как у тебя леска выдержала, да? Ну, не знаю, наверное, 4. По чуть-чуть, кое-как руками вытащили. Оба-на. Окунь. Ой, блин. Вон Вася что-то попер. О, судачка. О, блин, аж забрал. Ну рядом же стоишь. Сейчас, секунду. Ё-моё, ни хрена себе вообще. Ой, вот дает, а? Это еще один, ну, полторашка. Какая полторашка? Двух. Ага, закопать надо. О, Ренатик обрыбился, блин. Виктор Григорьевич поймал небольшого. Пук. О! Ого! А, окунь. Ё-моё, блин. Ну как ты его заглотил, такой балансир? Это окунь.
клюнуло, что ли? Тихо, тихо, тихо. Теленок, что ли? Нет. Судачок. Музыка играет. Вот синенький. Пал 0,3. Ой. Это окунь, блин. Ведь судак. Окунь. Ну, если бы он все вытащил, что подсекал, он бы... Отвернуться нельзя, да? Я заглотила. За 24 ты не должна, там это мембрана, наверное, блин. Он ее не стирал? О, блин. И все, что ли? Уперся в эту. Оказывается, балансир зацепился за лед. И я думаю, что он не вылазит. Блин. Все, хватит, завершаем. А то так не наловиться до конца. Все мало и мало. Самая лучшая рыбалка была сегодня. Никогда у меня так еще не клевал судак. Столько подряд. Что там? Вывалилось все. Не зацепись там. Около балансиров стоишь. Вася, балансируй сбоку. Прицепишься. Всем пока. Сейчас посчитаем, что там. Посмотрим. Надо собраться еще. Что-то все валится. Хорош-то, не остановиться уже никак. Так, до ночи можно. Я еще вечерний клёв. Да ладно. Да ладно. У меня последняя поклевка на твоей лунке была вот такой, блин. На какой лунке? На Судаковой. А? Я сюда пошел. Твою лунку. Там на первую, которую ты туда ушел. А? Потом сзади у Василия было лежать. Хороший. Да кинь ты ее на снег. Ну-ка, ближе, не вижу. А, вообще рука приличная, да? Да, нормальненькие попадают. Вон там, справа. Вот когда мы там судака брали, одно как раз комплекс оружия пошло. Не услышал, что вас клюет.
Пойду, говорит, туда. Ты сколько поймал-то? 4. 14 штук.